Ранним утром или в сумерках на открытые склоны выходит хозяин тайги. Мама-медведица с детенышами завтракают на поляне. Медвежатам всего несколько месяцев от роду. Они учатся добывать себе пропитание. Косолапые всеядны. Больше всего в их рационе растительных кормов. Медведи, обитающие в заповеднике, питаются побегами и корнями растений, кедровыми орехами и ягодами. Животной пищи в их меню меньше. Это могут быть насекомые, млекопитающие, яйца птиц и, конечно, падаль. Увидев человека, топтыгины обычно спешат скрыться среди деревьев или кустарников.